Мальчики и девочки, я всех вас приветствую на своем канале. Да, на новом или на очередном. Те, кто меня уже знают, хорошо. Те, кто только будут знакомиться со мной, милости прошу. Отдельно кто в теме. Почему так? Потому что есть определенные вещи, которые, скажем так, некоторым персонажам знать не нужно. Давайте я вот так скажу. Это будет наш с вами такой, знаете, запасной аэродромчик, да, где мы сможем обсудить все. Ребят, первое время вообще здесь карта закрывала вот это, и была, ну, справедливость, пусть будет справедливость. Там на дне при подготовке колоды была карта императрицы. Сегодня смотрим коротко, буквально коротко. Первые несколько роликов я буду делать не длинного формата, не так, как обычно у меня выходило, да. Опять же таки, это те, кто уже знаком с моим творчеством на других каналах, те в курсе. Так вот, смотрите. Сегодня хочу рассмотреть такую ситуацию по поводу чисток. Ну, не просто чисток, а чистки с собратом, как прошли, да. То есть общая картина. Повторюсь еще раз. Смотрю здесь на один вариант. И, скорее всего, что здесь информация будет идти именно для осознанных душ. Давайте так скажу. Для практиков, для людей, которые уже поднимают свои вибрации, и, ну, думаю, притянутся именно такие, которым нужна эта информация. Скажу сразу, информация, ну, не для обывателя. Давайте вот так вот. Итак, буквально коротко. Даже затянула с вступлением. По поводу чисток с собратом. Как вообще прошло и что там у нас? Что там нам хотят сказать и поведать для нас любимых? Поехали. Ну, первая же карта говорит о том, что вы одержали победу. Плюс по дну колоды, то, что я показывала вам. Полное обнуление и по справедливости идет. Что бы у вас там ни происходило, я вам хочу сказать, ребят, что чистка прошла замечательно. Смотрите, здесь идет паж кубковый, да, у нас, опять же таки, либо же с любятиной связано, либо несерьезное предложение. То есть человек, который не желает нести, давайте я вам так скажу, ответственности, либо еще просто не готов, не проработан. И помните, я вам говорила, здесь вот при подготовке колоды была там императрица. То есть, судя по всему, это вы, а здесь паж. Разницу, я думаю, вы ощущаете. Ну, подвесили этого человека. Давайте пойдем на 5 карт. 8 мечей, отлично. И это надолго. Ситуация вот этого подвешенного и по 8 мечей надолго. У человека очень много какие приоритеты будут меняться. Жизнь с головы на... с ног на голову перевернется. По 8 мечей человек закрыт, как сам изолирован от общества, так и, знаете, как изолирован даже сам от себя. Здесь человек не будет понимать, что к чему, и для чего, и по какой причине у него так происходит. И еще что хочу сказать. Отправили нормально так. Что бы вы ни делали из ритуалики, там пошли определенные силы, которые вот реально надолго запустили вот эту махину для вашего недоброжелателя. Но пока что, во всяком случае, показывают его. Так, хорошо. Здесь он, видимо, вас хотел победить. Так, как бы его так рассмотреть там? Ладно, давайте вот с этого пажа-то кубкового и начнем. Что за человек? Сражался с вами человек.
Потому что в жизни тяжело. И вам, кстати, тоже не просто так дался период затмений. На человеке очень много программ, кстати, магических. И из-за этого он испытывает тяжесть. Давайте так. А проходит ли он свои трансформации, которые должен пройти? Ну да, высшие силы ему как-то на это намекают, а его положение. Человек сопротивляется. Короче говоря, здесь человек остается в 3D измерении. Понимаете, ему там удобно, хорошо и комфортно. Он в этом измерении привык существовать, когда ложью добиваются результатов своих, когда только материальным живут, да. Здесь человек еще хочет повоевать, я вам хочу сказать. То есть ему высшие силы предлагают, да, смотрите, человек вышел воевать с вами. Но на самом деле здесь я хочу сказать, что человек воюет не только с вами. Ему как бы уже тяжело по жизни от всей той магии, которая на нем. А высшие силы ему намекали: слушай, тебе нужно от чего-то уходить, избавляться. Перекрои свою жизнь, свое мышление. А он такой встал и говорит: да нет. И иллюзии. Нет, здесь человек с высшими силами борется, но хозяин барин. Так, что за победа для вас? С помощью мира темных работали, мира мертвых. Сотрудничество. Работа на погосте могли быть. Прошли отлично. Здесь сотрудничество с не одной энергией. С родовыми вашими. Здесь род, мир темных, мир мертвых. Ну, туз пентаклей. Что вы там делали, неважно. Я сейчас не буду прокапывать в сам ритуал. Вы одержали победу. Эта ситуация вам и дана была именно для этого. Итак, давайте посмотрим по повешенному. По повешенному, что там? Ну, там мир мертвых придет к человеку и застопорит всю его жизнь. Особенно, что касается дома, недвижимости, семьи, если была любая стабильность у этого человека, если была фирма, к примеру, фирмы не станет, это все будет снесено. И здесь 4 на 4 уходит, то есть, понимаете, здесь реально снос стабильности. Вот в этом, да, ряду очень тоже интересно. 5, 5, 5, 3 пятерки. И здесь реально человеку тяжело, но он сражается уже не просто с вами, он сражается с высшими силами. Понимаете, вы, возможно, просто знаете, как дальше будут складываться обстоятельства ввиду той жизни, которую вел этот человек. Но он к вам явно прислушиваться не будет, и даже не мечтайте об этом. Вы идите дальше своим путем. Да, если это мужчина, да даже если это женщина, здесь у человека будет рушиться отношения с королевой кубковой. Для кого-то это жена, для кого-то там любимая женщина, возможно, она в качестве любовницы, для кого-то это мама. Вот, по вашему этому недоброжелателю. Вот у него вот переворачивается как бы понимание, да, многие аспекты по поводу вот этой женщины. Эгоист. Человек очень большой эгоист, заточен на материалку, но опять же таки попажу, только паж. Задатки на короля мечей, понимаете, это все будет закрываться. Его будут гнуть до тех пор, пока не лишат эгоизма. Если он занимал какую-то должность, повторюсь, этого не будет. Человек здесь будет изолирован от социума, он больше не сможет управлять, если занимал какую-то должность, где он руководил людьми, а вот шиш и кукиш больше этого не будет. Да, человек магичил на вас, это однозначно. Знаете, пришел, приехал, победил. Манипулировал многими, и причем давно, это долго длилось. Вот теперь ему закрыты все поездки и передвижения, и это надолго.
Любая попытка выехать, заказать работу против вас, либо для себя, вообще не важно, то есть закрываются, схлопываются. А что по поводу его денег? Давайте посмотрим. Мечты, да? Очень любит деньги. Где ваша сладость? Мечты ушли, осталась гадость. Очень будет хотеть новых сотрудничеств с людьми, новых договоров, понимаете? Но здесь кубки на деньги падают, как бы, вы меня извините, это явно денег не сулит, понимаете? Здесь реально одни мечты, либо воспоминания о том, как было классно, если жил в достатке. Ну, здесь, а кто это королева? Здесь и вы можете быть королевой мечей по справедливости, просто, ну, снесли финканал человеку. Здесь также может быть и закон, это может быть может проиграться и судья, женщина-судья, либо адвокат, либо это органы власти, где именно женщина поставит этого человека, ну, в ноля. Вот так вот, как прошли ваши чистки. Хотелось по-быстрому, но сейчас посмотрим. Хорошо, мне интересно для вас, как прошла чистка, что вам хотят сказать, что вы должны знать. Обнуляются ситуации с прошлым связанные. Если были проблемы с детьми из-за магии, это все уходит. И вы уходите. 8 кубков, вы уходите. У вас будет какой-то выбор, либо встреча своей второй половины. Здравствуйте. У кого-то, может быть, не слаживалась личная жизнь. Либо здесь еще, знаете, встретите партнера и будут 3 проблемы, которые нужно будет решить. Возможно, здесь нужно будет проработать себя. Опять же таки, либо выбор, а ну выбор, а партнерство. Значит так, если по новому проекту, ребята, давайте, ну, включайте 4-ю передачу, пожалуйста, и стартуйте на всех парах. Кто на перекрестках работал, отлично. Кому пришлось с деньгами, знаете, подприжать их, экономить на перекрестках, что делали, все это сняли с себя. Придется что-то выбирать, это или это. Еще момент. Можете быть чем-то недовольны, но, пожалуйста, да, проявите свою великую силу внутреннюю и научитесь радоваться тому, что у вас есть. И делать ставки на будущие проекты. У многих из вас в голове они уже созрели, это однозначно. По поводу отношений, если будут отношения, я вам хочу сказать, что есть вариант того, что либо вы будете выбирать и чем-то будете недовольны, либо вас будут выбирать. Если будете в ситуации, где выбирают вас, уходите оттуда. Это не ваше. Это, ну, уважайте себя вот прям настолько. Вы знаете, из области, как я однажды сказала одному человеку молодому, если ты выбираешь между мной и кем-то, сделай мне одолжение, не выбирай меня. Я думаю, вы поняли. Это один из вариантов. Второй из вариантов. То есть бороться вам не надо за партнера. Если же выйдет ситуация, где за вас будут бороться, там нужно будет еще посмотреть, чем вы будете недовольны. Либо старый партнер какой-то может, ну, из прошлого влезть, да, прошлая ситуация в новые отношения. Либо вот как-то так. Слушайте, ну опять же таки пажи пошли, да? Мне кажется, что здесь как бы партнер из прошлого собирается к вам подлезть и сделать вам 3 мечей. И либо же хотели это сделать. Вот это все, что я описываю, хотели, либо вам делали это, а вы это все сняли. Вот так. Что за 3 мечей?
Ну да, здесь хотели, чтобы вы сидели, кто-то и пил, кто-то закрылся, кто-то из вас, чтобы не радовался ничему. А вы в девятке пентаклей все равно. А вы все равно в девятке пентаклей, девочки и мальчики. Кто бы меня здесь не смотрел. Вы остались при своих интересах, грубо говоря. Так, хорошо, это сочистили вы. Кто-то на вас мог перекладывать пьянство. Это все закрыто. Вы больше заточены на финансы, на новые проекты реально. Ну, воюют с вами из прошлого, ну пусть воюют, как говорится, да. Хорошо, давайте по вот этой тройке мечей. Пьянство перекладывали, вы это закрыли, сняли, убрали. По любятине. Что-то здесь вы проработали, тяжело далось, да. По новым отношениям выпадает, как бы, я вижу, что старое. Здесь по новым проектам, вот эти три карты я вам описала. Давайте еще две проблемы. Здесь, значит, так, человек еще хотел, чтобы у вас, если у вас есть семья, чтобы вы разошлись. И чтобы в вашей работе что-то не ладилось. Как ваша чистка прошла? Крадники были. Слушайте, здесь делалось на вашего партнера, хотели, чтобы, ну, ваша семья развалилась. Причем очень быстро, понимаете? Вот быстро, им надо быстро. Хорошо, по рабочим моментам. Смотрите, вот делалось много чего на вас, но вы под защитами. Здесь вам либо кто-то из темных помог, либо кто-то из вашего рода, мужчина, под императором карты идет. Он вам как победу, и здесь высший суд, я могу сказать, что для многих здесь, ну, через род. Но сами понимаете, родовая ветка, она могла из мира темных достать определенную силу, да, для сотрудничества с вами. И здесь хотели, чтобы у вас по рабочим моментам не шло. А получается, что пошло, вы под защитой, понимаете, вы при своем интересе остались. То есть финансы у вас, если их не покоцали, могло приостановиться, но это лучше, чем полный провал, правда? И мы с вами об этом знаем. Здесь победа, победа благодаря вашему роду. А по вот этой вот ситуации... Здесь еще знаете, что хотели? Вашу силу связи с родом хотели забрать. Так, давайте, что здесь по семье? Ну да, здесь хотели, чтобы мужчина от вас, знаете, так, держался на расстоянии. Чтобы ушел в себя, грубо говоря, да? Для тех, кто в паре. Могло еще сработать, вот человек делал на вашу пару, а могло пойти рикошетом на вашего ребенка. Тем более, если у вас мальчик, то однозначно это могло на поведение через психосоматику дать. Учтите это. Но здесь ребенок почищен тоже. Здесь определенные силы за вас по 15-му аркану послали кому надо, куда надо и что надо. Десятку мечей вашему недоброжелателю, и там еще 8 мечей была. То есть нормально так, ребят. С кем сотрудничаете, я вас могу поздравить. Ну и все же, ладно, это я поняла, что хотели, чтобы вы в это ушли. Видите, больше ситуацию показывают вот так, хотя я хотела просмотреть абсолютно другое. Ладно, показали это, значит показали это. И все же. Что еще для вас? Что еще вам нужно знать?
Попробуем вот так вот их подобновить, карты. Что еще нужно знать вам вот после чистки? Так, у вас новая защита, во-первых. Во-вторых, новая по роду, как бы вам так объяснить, глубже в род, в родовую ветку. У вас идет сотрудничество и проработка родовых моментов. Тайное знание получаете. Тайное знание о том, как себя защитить, как воевать и как давать люлей вашим недоброжелателям. Кто семью свою защищал, защитили. Здесь вы проявили внутреннюю силу. Понимаете, здесь вы уравновесили, смотрите, королева жезлов, сила, король жезлов. Если кто пару защищал, я повторюсь, вы защитили. У кого-то могут идти новые отношения, и кто-то пытался с вас это содрать, то есть, знаете, себе забрать этот шанс. Вы это все защитили, это все остается при вас. Для кого это было важно, учтите. И здесь люди, которые в себе сочетают и мужчину, и женщину. То есть вы балансируете внутри себя как мужскую, так и женскую энергию. И правильно балансируете. Ну вот, я же вам только сказала. Если у кого по бывшим, либо по королю Пентаклей, смотрите, что это за мужчина может быть. Здесь этот человек отправляется в пятерку Пентаклей. Бывший, либо это может быть работодатель, к примеру. У него были планы, он простраивал планы, но им не суждено будет сбыться. Здесь материальная и духовная бедность у человека. Ладно, понятно. А если к кому новый мужчина идет, тогда какая информация? Может быть, вы долго ожидали, чтобы войти в статус. Да, здесь реально у кого-то были большие переживания во время этой чистки. И вообще, может, вы долго ожидаете, чтобы встретить достойного партнера. Тяжело вам это давалось все. И слушайте, здесь будут партнеры, которые будут трудиться и вкладываться в ваши отношения. У вас по башне что-то резко произошло. Вот этот коридор затмений вы запомните довольно-таки на приличное количество лет. И последняя карта, карта перехода. И знаете, я вот больше ничего не хотела, вот не хочу долаживать. Почему? Потому что здесь у вас резко меняется пространство, и к вам притягиваются абсолютно другого качества люди. И вы совершаете переход. Это можно, конечно, вечно докладывать. Слушайте, ну давайте вот так вот я все-таки сделаю. Хочется мне узнать, куда переход. Ребят, вообще вот эта карта, она мне очень нравится. Здесь... Давайте буквально на 3 карты посмотрим, куда вы переход совершаете. Здесь очень новое знакомство, новые друзья, новые договора. Вообще все новое среди людей. Понимаете, с вас какие-то серьезные программы были сняты. В каком плане? Вас как бы закрывали от людей, понимаете? Ну, в силу переходите. Но здесь можно смотреть и дальше.
здесь вы переходите в то состояние, когда вы будете управлять всеми программами, которые будут на вас присылать по дьяволу. Здесь можно и дальше рассматривать, конечно, вашу чистку. Ну да, здесь показали, что у вас была трансформация жесточайшего плана. По девятке мечей и по дьяволу рядом. На вашу внутреннюю силу эту направляли. Хотели, чтобы вы сдались. Не шли туда, куда вы взяли курс. Не стремились к своему развитию, чтобы вы, если вы практики, да, хотели, чтобы вы решили, что это не ваш путь. Но здесь вот реально вы отстояли все свои права. Здесь была, возможно, давно сделана программа по любятине. Это все сейчас будет убрано. А что вот этот вот персонаж, его отношение к вам, хочу узнать. А ему не удалось, говорит, не получилось программу наложить. Любятины, то есть привороты, там, вызовы и тому подобное, да, на вас кто-то накладывал. Не удалось. И что еще хочешь сказать? Ваш род очень хорошо вам помогает, мальчики и девочки. И здесь я вам хочу сказать так. К вам присылается определенная программа по 15-му аркану, но с помощью вашего рода и определенных сил и вас самих. Вот темный берет свое, а вам кое-что дает взамен. Как бы знаете, вот оборот такой проходит, как по восьмерке. Обмен пошел по высшему суду. Все. То есть, знаете, я вам хочу сказать так, ребят. Я вам хочу сказать вот что. Вы с вот этим вот персонажем умеете договориться и произвести обмен. И здесь вы человеком становитесь, магом, практиком, и на новый уровень вы выходите, это однозначно. Если кто на вас пойдет, в их жизни будут руины. Вы прям разрушительную энергию отправляете вашим недоброжелателям. Особенно касается тех, кто задевает вашу сердечную чакру. Смотрите, здесь не обязательно только привороты могут быть. Это касается любого человека, который просто-напросто возьмет и, к примеру, предаст ваше доверие. Это может быть абсолютно любой человек. Вот, обманет, оболжет и вот реально предаст. И я здесь хочу сказать, что лучше бы, вот кто вот это будет делать в вашу сторону, для них же лучше, если вы не будете испытывать при этом никаких эмоций. Если кто вас высадит на какую-либо эмоцию и у вас ёкнет, там очень большие, ну давайте я вам так скажу, конечно, не легионы. Хотя, если здесь вникнуть, смотря кто из вас с кем сотрудничает, опять же таки, здесь довольно-таки приличное количество сущностей, которые просто за вас пойдут и устроят очень большие проблемы человеку, который вот так вот по отношению к вам поступит. Да, из последних сил, как говорится, против этой магии, но не без поддержки высших и темных, и мира мертвых. Туда же много вложились за свою статусность, за свое право владеть тем, что дано вам. Да, вы отстояли, все у вас получилось. Так что вот так вот прошла ваша чистка, ребята. Вот такие вот вещи вы отправили вашим недоброжелателям. Оставляйте ваши комментарии, а я вам желаю добра этого мира. Пока-пока.